как бы звучала Дейенерис из «Игры престолов» на английском с американским акцентом? У героини шикарное британское произношение, вы только послушайте. I ask your forgiveness for the crimes he committed against your family. And I ask you not to judge a daughter by the sins of her father. А сейчас я проведу эксперимент. Ее британский акцент я с легкостью поменяю на американский. А для этого нам нужно поменять звуки в следующих словах по шаблону американского акцента. Добавляем широкий звук «а» в слове ask, а не ask. Добавляем звук во всех позициях в словах. Your forgiveness, daughter, your father. Ну и, конечно же, объемный звук в слове not, не not. А теперь сохраняем эти настройки и слушаем, как теперь звучит наша Дейенерис. I ask your forgiveness for the crimes he committed against your family. And I ask you not to judge your daughter by the sins of her father. Пишите в комментариях, какая версия Дейенерис вам понравилась больше, британская либо американская.